Ну, видите, у сколько журналистов, столько, столько и мнений. И кто-то говорит, что я наоборот не показываю свой уровень с более сильными командами. У вас э... мнение отличается. Поэтому я стараюсь выходить на, на игру и, несмотря э... какой... какой противник, э... показывать свои лучшие качества. И самое главное, чтобы моя команда побеждала. Сильные, сильные стороны, это все-таки, наверное, у многих да, португальских команд это кон контроль мяча, потому что, даже мы играли с наполи да, и они очень хорошо контролируют мяч. Но когда мы сейчас просматривали эту игру, то владение мячом было на стороне Бенфики. Поэтому постараемся завтра лишить их. Этой возможности. И, конечно, сыграть на, на своих качествах и показать ту игру, которая нравится болельщикам, и самое главное, чтобы, чтобы эта игра принесла нам 3 очка: конечно, конечно все, все понимают, какая завтра нам предстоит игра. И если у нас если мы хотим выходить из группы, то, то мы должны набирать три набирать очка. Ну, или, или в этих двух играх набирать там 4 очка. Поэтому в любом случае мы, мы, играем дома при своих болельщиках. Несмотря какой бы был соперник, мы должны играть только на победу. По поводу второго вопроса, конечно, всегда, всегда неприятно упускать победу на последних минутах, но это, это футбол, и готовимся, готовимся, идем дальше. И, конечно же, после, после этой игры был, был, был разбор, и тренерский штаб указал нам на наши, на наши ошибки. И самое главное, чтобы, чтобы каждый, каждый нас да, задумался и показал свой максимум уже в следующей игре и, и исправил те ошибки, которые были в Одессе.